что ж, здрасте всем, меня зовут Амортис, если знаете по интернету, откуда я редко, в принципе, выбираюсь. Что, это не работает? А это? Вот, и сегодня я хотел бы рассказать вам о деятельности нашей маленькой, как хрень называется? Группа. Творческое объединение. Инициативная группа. Вот, инициативная группа. В общем, на примере одного из наших проектов, о котором можно рассказать, не впадая в спойлеры. Это видео афиша Бишкека. Кто-нибудь вообще смотрел когда-нибудь? Вот, 10 очков Гриффиндора. Вот, значит, начну с самого начала, рассказав о том, как все начиналось. Сначала я общался с Владом Ушаковым, это хозяин тех вот ресурсов, GKG, FotoKG, DiveKG. И он набирал среди молодежи таких миньончиков, которые выходили по клубам, по всяким событиям и снимали то, что происходит на фотоаппарат, затем выкладывали на вот этих ресурсах. Ну, постепенно мы натусовались, находились уже, как-то это все дело заглохло, но у меня остались ключи от офиса GKG, где благополучно пил пиво зимой. Но получилось так, что офис GKG находился по соседству с офисом Boom Studio. Хотя нет, это даже не по порядку. Для начала, наверное, надо рассказать о старой версии афиши. Когда он мне предложил эту идею, он меня отвлекает. Ну, Влад, Вот, короче, сама идея. Влад говорил, что есть много передач, которые рассказывают о событиях, которые происходят у нас, но уже постфактум. И, как он сказал, нет ни одной передачи, которая рассказывала бы о том, что будет еще в будущем. И поэтому говорит: чувак, вот тебе делать нефиг, давай-ка, может, займешься от лица моих ресурсов. Ну, я говорю: да, давай займусь. Ну, решил поискать ресурсы, подумал, что надо найти ведущую, во-первых, потому что на девушек всегда смотреть приятнее. Надо найти какой-то ресурс, на который, ну, чтобы не просто выкладывать там на намбу, на душе, которой тогда даже практически не было. Ну, так получилось, что нашлись с Бурсок ТВ ребята, с которыми тогда мы общались, и выходили мы на Бурсок ТВ. Кто-нибудь слышал о них? Вот, еще столько же. Вот. Они живые сейчас вообще? Да. Не было, нет. Нет, им показывают через... Показывают? Бурсок ТВ? Да. Кто-нибудь есть Бурсока здесь? Они же пытались на какое-то региональное телевидение выйти, у них не Да, удалось, и нет. они разуверились. Ой, я не знаю, это вот был такой акт, то есть, получается, я нашел ведущую, я составлял вот этот материал на афишу, вот это вот все бегал, с теми договаривался, с этими, это все снимал, монтировал ночами, приносил утром в понедельник, мне говорят: у нас тут график, типа, ты опаздываешь, ты нам валишь всю работу, ну а как, быстрее-то никак, потому что новости появляются в воскресенье на неделе, ну в субботу. То есть раньше в воскресенье мы снимать не могли, естественно, было готово к понедельнику. Ну и вот, в общем, такое мозгожульство продолжалось, в конце концов меня это задолбало окончательно, я сказал: ребята, до свидания, и решил делать сам. Вот в этом самом офисе GKG купил там лампы, сделал что-то типа студии, ну из говна слепил там, освещение, все такое. Вот. Ну, девочке, которая была ведущая, говорю: ну, типа, остались мы без никто, давай как-то сами будем делать. Ну, естественно, она говорит: нет уж, чувак. Еще на телевидении, когда ладно, а так у меня много работы и некогда. Ну и все это благополучно загнулось, и вот была та зима, которая была без всяких творческих начинаний. Пиво, друзья там в открытом кабинете, в общем, вот. Было весело, и оказалось так, что мы соседствовали с Бум-студией. В том же помещении находились практически. А вот ребята, я не пойму, что с громкостью. В общем, вот ребята оттуда, вот этот и вот тот. Вот. Ну, в общем, мы с ними познакомились, и возникла идея, что кто-то там раскопал вот эту старую афишу барсоковскую. Но это было не так. А? Это было не так. Вообще-то да. Нет, ну там, как Егор мне сказал, что там один из вас такой с волосами, знаете? Вот он хочет продолжать, типа, афишу. И согласишься ли ты? Но я думаю, я говорю, вот, типа, вот так вот бегать, как всегда, что я то, я все, я это, я не буду. Ну, получилось так, что ребята сами снимают, сами все это генерируют контент, и от меня требовался только монтаж, ну, о чем не согласиться, делать все равно нечего. Ну, согласились,
начали выходить. Нашли опять же ведущую, кстати, могу показать. Кто-нибудь вообще хочет посмотреть примерно его? Ему стыдно. Я могу показать старую версию афиши и новую, так сказать. Вот она была. Сейчас, если запустится, тут со звуком еще. А? Да, я думаю, не важно. Тут никому не интересно особо. Звук есть. Чего-то звука нет, поэтому звук включается. Давайте без звука смотреть. Ладно. Понимаете. Да не суть. Тут главная картинка я хочу показать. То есть вот это вот то, что мы снимали со старой девочкой, ну девочка молодая, но это прошлое ведущее. Это было набор Sony, то есть с нормальной камерой, со студийным освещением, на их студии, на хромакее, это все довольно порядочно резалось. Если бы у меня еще руки были не такие кривые, я бы обрисовал хромакей более ровно, и в общем было бы прикольно. Ну вот так вот мы продержались несколько, месяца 2, по-моему. Потом это все у нас загнулось, вот из-за того, что нас гоняли, обвиняли постоянно в том, что мы варим сроки. Вот, а с бумовцами, когда мы начали сотрудничать, получилась вот такая вот фигня. То есть мы уже начали немножко упарываться, немножко наркоманить, поскольку это было уже не телевидение, мы решили, что серьезных передач у нас уже много, и делать что-то более... Да. Вот, кстати, нам даже заставку нарисовали. Вот. А что ты там говорил? А я лью. Там были маты, кстати. Я закидывал ее бумажками, когда она забывала текст. А забывала текст она постоянно. Вот сейчас будет. Ну здесь источник вдохновения. Да. Ну, в общем, думаю, общая концепция ясна. В общем, делали так. Естественно, выкладывали тогда просто в интернете, заливали на Билайф, на Ламбу, завели себе страничку на Ютубе, странички на соцсетях, группы на Фейсбуке, том же и ВКонтакте. Ну, как-то все это популярностью не пользовалось, то есть какая-то определенная аудитория у нас сложилась довольно быстро, но прироста не было. Как бы изначально это все затевалось, что вот у нас будут скоро спонсоры, кроме английской пыли какие-нибудь, что нас будут любить и носить на руках и платить нам деньги. Но этого не происходило. И постепенно мы решили, что надо что-то менять. Поэтому решили делать выпуски более, еще менее официальными и более художественными. И неадекватно. Ну, тоже я. Ну, главный поставщик неадекватности вот, кстати, стоит. Блин, а что тебе тачпад такой медленный? Он нежный, он нежный. Надо его... Да. Вот. Сейчас я покажу образец того, на что мы перешли. И сравните сами форматы, то есть там уже больше не передача, а мы пытались сделать что-то такое. Скажи, что в каком стиле? Да, ну. То есть решили делать дохлое собачье плавание. Сейчас кукла будет вообще жуткая. Да. Вот она. Нет, не она. Нет, здесь под окном классно.
В общем, мы решили брать какую-то тематику, которая заведена в фильмах, и делать выпуск от какой-то определенной тематики. Этот выпуск, ну, на наш взгляд, самый удачный под зомби-апокалипсис. Да, и классная музыка. За которую нас пытались забанить, кстати. Ну и вот так у нас все происходило. А, нет, про секс-зомби у нас после. Да. Вот, в общем, решили делать так, более креативно, более художественно, и решили, что вот тогда-то нам точно нас все полюбят. Но это опять-таки не произошло, денег нам не дали, и не хотелось понижать планку в то время. То есть мы хотели уже делать со спецэффектами какими-то, с каким-то оборудованием. Но это все не получилось, поэтому на выпуск 3 вот такой вот тематический афиша как бы сошла на нет. Потому что возвращаться к старому уже не хотелось, это было уже... Мы от этого это уже переросли, а новое, оно как бы не получалось. Но была такая хорошая штука, которая отпочковалась весной, да, от афиши? Да. Это видеодневник. То есть, когда мы приходили, просто говорили, мы такие крутые чуваки, мы журналисты, пустите нас на халяву, мы сделаем о вас репортаж. Не пускали? Да, мы на пароходике катались на секунду. На пароходе. На теплоходике. Да какая разница? Сколько еще халявы можно получить, будучи журналистом? Всех. Массу. Все, да. Ну, я не знаю. Ну, там уж как договоришься. То есть... Вообще, по идее, мне рассказывал, по-моему, Влад Ушаков, что... Не, ну он имитирует. Нет, ну он официальный журналист, у него есть Нет, все он мне аккредитация. говорил, что вполне можно прийти и сказать, что ты журналист, и тебя пустят. Нет, кстати, когда я фотографом работал, у меня был реально такой бейджик с надписью «Пресса». И вот так вот в какой-нибудь ретро-метро просто вот так проходишь мимо охраны, и они, ну, пресса так пресса. Так что... В общем, по-моему, бесплатный вход на всякие мероприятия. Это Не, ну самое иногда полезное. просто надо позвонить, заранее договориться, что мы с такого-то ресурса, вот нас будет 2 человека, допустим. Вот. Если что, можете говорить, что вы от нас. Да, скажите там, Трофимов разрешил я сразу. А мне позвонят, потом найдут... И ты заплатишь за все. Классно. Так, ну о чем это? О видеодневнике? Да. Ну, в общем, хорошая штука видеодневник. Особенно, когда втыкаешься так хорошо и тебя берут куда-нибудь на Иссык-Куль, селят в номер, правда, с маленьким бассейном, ну ладно. Ой, нифига, он маленький был. Там поплавает. Вот. Ну, в общем, сейчас занимаемся видеодневником. Вот сейчас, кстати, мы, можно сказать, на работе ходим. Вот, кстати, вот эта камера, на которую мы снимали, она была куплена тогда же, когда и слеплена из говна студия на DPG. И как-то все думали, что эта камера будет норм, но она как-то вот так вот снимает, что нам бы хотелось чего-нибудь получше. Если у вас есть халявная камера, то... Там вот чуваки ходят с камерой, можно показать бейджик журналиста. А, типа, это как полиция, ваша машина времени. А они тоже не совсем адекватные, кстати. Они подходили ко мне с микрофоном, петличкой, тыкали в камеру и говорили вот за него, как эти, с куклами люди же говорят. Суют руку, они так же с петлички зачем. Ты сам им рассказал, что тебя женщина любит. Не, ну, ничего, из-за этого петличку как только. Ты говоришь, что какая петличка. Ну, в общем, они тоже неадекватны. Они неадекватны чему-то, честно. В общем, неадекватность. не местный, правда, а казахский. Да, вот. Да. Так, Тёма, о творческом процессе желаешь ли сказать пару слов? Ну, а что творческий процесс? Мы приходим на студию, в офис,
садимся и говорим, пойдемте куда-то. Да, и чаще всего я начинаю материть его, потому что материал он так и не находит. Да, ну, Да, честно поиск говоря, материала всегда постоянно. легче иронизировать. Ну, естественно, какой-то общий костяк должен быть, сценарий какой-то. Что вот тут мы начинаем с приветствия, потом мы делаем какую-то информационную вставку, потом мы делаем еще что-то. Но в большинстве случаев мы все-таки импровизируем. Ну, к примеру, тот же самый зомби-апокалипсис, который был, он тоже был наполовину из импровизации. У нас была просто... Наполовину. У нас просто надоело, было лето, Да. было жарко на студии, мы решили, а поедем-ка на канал снимем, там граффити прикольно. Снимем на фоне стен. Ну, И потом родился уже зомби-апокалипсис. А сколько у вас вообще людей? сколько у нас там? 14 выпусков, 15? 16? Нет. Выпусков видеоафиши у нас 20, мы в 20-м закончили как раз сезон. Дневники сейчас. Нет, это афиши только. А видеодневников, ну, чуть поменьше, их где-то 12-13. Ну, просто я точно цифры знаю, потому что я их сам загружаю. Вот, я занимаюсь именно размещением в сети. Ну, вообще, по идее, там на Фейсбуке у нас в группе что-то... Не-не-не, у нас 300. Около... А знаешь, какая больше 300 человек, ну, вроде бы как бы это считается неплохим показателем. Но на других, например, на сайте beeline.tv Да, нас там очень вообще презирают нас. Там есть пользователь Чечен. Чечен. Да, который постоянно заходит Да, и ищет, до чего-то докапывается, то я там на лысо побрился, и он там, русский скин в Бишкеке, да как так? Да я найду вас всех об этом. Да. Я просто побрился, потому что мне было жарко. Ну, в принципе, И там вот постоянно такая фигня. когда мы начинали, мы сразу как-то настроились на то, что, скорее всего, люди будут нас презирать, ну, потому что интернет, там все друг друга презирают. И как-то... Но мы надеялись, что будет больше человек, которые нас презирают, или хотя бы проснулись. Да. А вообще, в принципе, ну, популярность какая-то есть. Ну, в общем, вот это вот все так и задумано для того, чтобы популярности было больше. Может быть, кто-то из вас придет домой и решит посмотреть нас, подписаться на канал, ставить лайки и все. Или как чечен там. Скорее всего. А как вы зарабатываете этим деньгами? А в том-то и дело, что никак. Планировали зарабатывать, но в итоге остановились на том, что нам дают бесплатный вход на всякие мероприятия. Ну да, ну, к примеру, сегодня я разговаривал с Дарьей Суходоловой. Сегодня у Дарьи Суходоловой была как раз презентация по поводу того, сколько у нас денег сейчас крутится в интернете в Кыргызстане. Она взяла только диджитал рекламу, то есть просто конкретный какой-то уровень рекламы. И я ей задал вопрос, хорошо, говорю, а на ваш взгляд, какие у вас прогнозы на то, можно ли зарабатывать видеоблогингом в Кыргызстане? Она сказала то, что если... На местных ресурсах? Вот она на местных ресурсах она сказала то, что смысла вообще нет. Потому что на местных ресурсах не такая большая посещаемость, и опять же, ну, она, видимо, это не досказала, будут кстати, чечены всегда. еще добавить по этому поводу. Она рассказывала, что вот, популярность, кыргызский интернет приобретает что-то такое. Мы хотели, с этим мы чуваком приводим не доказательства, что люди не доверяют кыргызским блогерам. Вот, и Не тем- знаю, у нас там буквально 2-3 человека рекламу заказали. То есть, опять же, главный упор, если вы соберетесь делать видеоблоги, какие-то видео и все остальное, вам придется делать его именно на российские каналы. То есть на YouTube, на, возможно, Рутюб и через партнерку. Нет, ну смотря какая тематика опять. Да. Вот в афише реально Да. не особо есть И- смысл, если ты хочешь именно зарабатывать на этом. В общем, заработать на этом не надейтесь. Какие-то прикольные бонусы получить, это легко. Но заработать... Как? Бесплатный? Вот весной был рок-фестиваль, как? Рок-дабон. Рокдабон. Да, мега крутая была. Просто ад вообще жесть. Мы туда бесплатно прошли. И мало того, у нас были клевые бейджики, там было написано, что бесплатный вход на любую территорию заведения в Кремле. Причем только у него. Да, и я ходил там, Дабон раньше приехал. с золотом заходил в эти башенки кремлевские. Тоже вполне прикольный бонус. Ну, в общем, если вы хотите зарабатывать на видеоблогинге здесь, то это бессмысленно. Если вы хотите получать с этого ништяки, то можно попробовать. Мне кажется, просто этим можно зарабатывать, ну, те же самые, да, как бы, рекламировали здесь. Я бы Где сказал, вот этим PG, можно. да? Вот, к примеру, я просто говорю, может быть, коммерческие организации. Просто стиль видео совсем чуть другой, да? Не, вот здесь вот как раз таки проблема наших деньгодателей, в общем, спонсоров. Когда
ты говоришь им, что у нас есть какая-то передача, и мы хотим типа вас прорекламировать, они ждут чего-то на уровне там, первого канала, притом абсолютно серьезного. Да. То есть у нас люди, у которых есть деньги, это люди старой закалки, которые не понимают молодежь и не понимают других стилей повествования материала. И когда, даже если он тебе дает деньги, ты ему показываешь вот эту наркоманию, он говорит, что придурки, что ли? Что вы тут наснимали? Вот в этом проблема. Ну вот, допустим, тот ролик, где вы девушку откидывали, да, ну это такой социальный прикол, что ли, что-то такого, да, вот. Вот более-менее второй, да, ролик был, где вот игры, да, не игры, а вот анимация, да, какие-то выбралась фотографии. Он, мне кажется, более такой, был бы прибыльный, если бы, может быть, где-то его совершенствовать. Ну, опять же, чтобы усовершенствовать, нужны финансы, которые нам не давали. Ну, то есть Или, может быть, мы просто имея уже конкретные финансы на раскрутку всего этого. Я просто имею в виду, вот есть 100 плюс... Что там было? Плюс 100-500? Да, ну я имею в виду, можно было бы передачу такую запустить. Это Ну, была бы не информатика. Во-первых, у нас таких проектов было уже 3. Не, у нас был Не конкретно у нас, я имею в виду, а в Кыргызстане. В Кыргызстане у нас было 3 похожих проекта, которые, в принципе... остальные два. О, ну ты сказанул. Я название не помню. Это ты сказал, Потому Нет, я не помню названий, потому что там было буквально выпуск 1-2. То есть ребята тоже на полном энтузиазме пытались что-то сделать, возможно, какие-то были амбиции и планы. Не, ты не про те, с которыми бабочки. Первый один такой был, потом второй 2 вели, и третий тоже один пацан был. Вот, было 3 проекта, но... Первый пацан не пришел. Да, не пришли, не повезло. Просто проблема, даже не проблема, а причина, по которой у них это не получается, простая. Плюс 100-500, он, ну, я не могу, я параллельно снимаю Аморта. Говоришь сам. Да, говорю сам, я закадровый голос. Просто, да, просто потому, что первоначально плюс 100-500 задумывался как проект по продвижению группы Second Season, в которой играл ведущий и там съемочная группа. Они просто сделали по приколу, случайно нашлись люди, которым это понравилось, потому что это, в принципе, я не считаю каким-то великим проектом. Да, и тогда, в принципе, не было особо русских обзорщиков, потому что в то время даже Рэй Вильям Джонсон в Америке не особо был знаменит, который начал, в принципе, саму концепцию обзора. Вот, и в чем было проще, потому что они сразу же ухватились за то, что можно идти к спонсорам. Спонсоры увидели, то, что у них много просмотров, много подписчиков. Во-первых, подключилась, естественно, партнерка на YouTube, которая дает деньги. Они набрали партнеров. После этого сейчас у них целый холдинг Карамба ТВ называется. У них на этом холдинге основной, естественно, канал это вот плюс 100-500, но плюс ко всему там сейчас Bad Comedian, один из успешнейших проектов. Ну и плюс там многие там топлес, не топлес. И причем, что самое интересное, они гораздо интереснее, на мой взгляд, чем плюс 100-500. Но при этом они все получают деньги и как бы выходят под именем Карамба ТВ. Только поэтому, потому что в России это возможно. В Кыргызстане на нашем уровне сейчас нет, потому что у нас мало пользователей и мало кто готов это смотреть. Да, даже если ты будешь стоять на фоне тигрового ковра и материться, тебе никто денег не даст из наших. Ну, я не имею в виду, что кто-то матерится. Вот, там люди хотят. да, вот те вот пришли. Ну, может, они умнее нас. Да, Скорее это- всего, нет, да. во-первых, Они основываются на массовый контент, это игры, смешные видосы, котики. У нас, кстати, тоже смешной контент есть в одних из последних видео. Есть. У нас даже сиськи есть. мы в последних выпусках, кстати, вот задний фон мы обклеили котиками, распечатанными котиками и сиськами, и нас все равно не смотрят. Да, стопудово. Ну, вот, кстати, Дело просто нам именно в контенте. задумались уже как Нет. такой. Я думаю, если бы мы реально обозревали видео, которые смешны даже сами по себе, без обзорчика, тогда бы нас смотрели хотя бы ради этих видео. Как это делают с тем же В общем, Максом. суть в том, что у нас в Кыргызстане спонсоры не доверяют пока что блогерам, потому что интернет, сидят какие-то там. Не, ну опять же, тот же самый зарубеж, тот же Давыдов, как бы начинался без спонсоров, не потому что ему платили деньги, потому что он был по приколу. И у него где-то стрельнуло, где-то удалось, и вот потом уже появились те, которые, может быть, ему тоже не нравится Давыдов, как бы, но это не важно личное предпочтение. Если он может приносить деньги, почему бы и нет? То есть они вложили в него, чтобы он принес им потом еще больше. Но началось все именно так.
И сейчас говорить о том, что здесь спонсоров нету, и поэтому мы ничего не делаем и не будем делать, либо будем делать, но в стол, как бы, было бы, ну, думаю, ошибочно и неправильно. Нет, они не доверяют. дело рано нет. еще до спонсоров. Вы заинтересуйте аудиторию, получите своих постоянных верных миллионы. Ну, на YouTube, естественно, на Беливе. И тогда у вас все будет. Не, но здесь миллион у нас не получится, Нет, просто почему? потому что сама передача охватывает только Бишкек. Вот это конкретно. Интернет, он наднационален, географически никак не привязан. Мы находимся в интернете, и, тем не менее, привязываем себя к Бишкеку. Зачем? А вот где раньше были эти люди все? Нет, ну так оно и ясно, что если ты хочешь раскрутиться, привязывать себя к Бишкеку смысла нет в интернете. Нет, знакомых моих есть, пока выходят и смотрят, как россияне, даже некоторые американцы. Это необычно. Подозревать фейловые видео, которые просто не удались. Ну, это опять же не только что Да, вспомнить того же самого... метро и все такое. Там именно то, что может смотреть человек с России, может смотреть человек с Англии. Но Им это будет одинаково интересно. Это опять же Но пример, нас-то нет. пример с тем У же нас самым... аж Саша кто-то посмотрит и о чем уж. Какие клоуны. Значит, нету потребности. Вот. Поэтому мы пока занимаемся видеороликом. Мне кажется, не есть плохо, просто нужно выходить после него. И, может быть, смотреть, да? Нет. В смысле, пересмотреть вообще то, что делаем? Нет, Ну, в смысле, концепцию, Может то быть, есть что-то материал, новое. гиб, подача. Ну, вот чувак, Мэтт, этот, как его, блин, фамилию не помню. Дисон? Нет, Мэтт. Диджей? Да, короче, неважно, что сейчас скажу, что он делает, сразу вспомните, кто это такой. Ну, правда, у него чуть бабла побольше было, чем у вас, неважно. Смысл в том, что первое видео, которое он снял, он тупо проехал по 10 странам и снял этот ролик на видеокамеру, где он просто стоит, танцует. Да. Вспомнили, да? Да. Потом второе видео стрельнуло, весь мир посмотрел. Просто вот восхитились, как бы. Третье видео, у него и спонсоры, и авиаперелеты, и оплаченное жилье, все абсолютно. Просто сама идея была по себе прикольная. А здесь весь мир станцевать со всем миром. И у него все получилось, как бы. Стартовал он тоже, в принципе, ну да, у него был перелет, он летал только по Северной Америке, где он был. Канада, Штаты, несколько городов, как бы, Мексика и немножко Южной Америки. То есть далеко тоже не улетал, много денег не потратил. Ну опять же, он свой отпуск провел, ну и плюс к тому еще и видео снял. Говорю, после первого видео, второе уже было намного больше, намного серьезнее. Я говорю, была основная идея, естественно, ее копировать не надо, но сам концепт, подход, то есть не обзор, ничего. Я делаю что-то сам, я делаю это в первый раз, и я это делаю прикольно. Да. Ну, из этого, думаю, можно Нет, ну вынести, здесь что еще ты одна говоришь идея. о том, чтобы делать вообще что-нибудь. Сейчас мы говорили просто о том, что мы делали в Да. последнее время. И от чего мы отошли. Нет, ну, сейчас мы отошли же от этого разговора, сейчас мы смотрим Вот на что-то перспективу делать, вперед. если вообще что-то, то это да, там можно много чего, в принципе. А именно по афише, я думаю, пока не вижу как. Так, я же сначала пустил, я же знаю, что вы говорите. Ну, мы просто сделали небольшую ретроспективу того, что у нас было. Ну, в общем, Вот. вот так. Планов много, и Некоторые сейчас делаются потихоньку. о некоторых я даже говорить не буду, потому что спойлер. Да и не то, что спойлер, просто будет обидно, если не получится. А? Да, Вы так вы мыслите? Так, правильно. Все обсудили? Не, у меня нет. Может, у кого-то есть вопрос? У меня есть. Он спит тоже в капюшоне. Но у меня была температура, а они там вдвоем как-то спали, я не знаю. нет, без капюшона. Я не сплю в капюшоне, просто я дико боюсь, что мне какие-нибудь мухи попадают в волосы, и я тоже там свои. А мы не боимся. А вот вы теперь задумаетесь об этом, честное слово. И я не удивлюсь, если завтра процент людей в капюшонах повысится. Давайте. Пошел, что ли? Я правильно забыл. Все? Все. Спасибо за то, что посидели, послушали, зачитали. Ищите нас на Лампе. Вот этот выпуск будет там, может себя увидеть.